Не видите? Работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Лё, да, идёт. Я вернулся домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Как же лагает, бесит меня. И да, кстати, это вторая страшилка. Кто помнит первую? Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Да ладно. Увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Зачем? Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Чья именно? Какая? Объясни мне. Не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся. Лузер. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. А почему не в пах? Времени, но очнулся в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. Простите, то, что заставляет слушать, ну, почему-то оно вечно загружается. Хватит загружаться. Наконец-таки загрузилось. Все. Наконец-то. Я не могу двигаться. Это значит то, что будет игра сложная. Нужно выбираться отсюда. То есть я уже проходил? Нет, честно, я его проходил. Представляете себе? Один раз прошел и решил снять видео. Давай, открывайся. Открывайся. Блин, неудобно, если честно. Удобнее было бы, если тут была бы стрелочка, как в Майнкрафте. Нет. Какого черта? Так, там я закрыл. И вот сюда я сажусь. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да он не заметит, он слепой. У него маска эта тупая. А я не дотягиваюсь. Хотя должен. Давай. Дотянулся. Есть. Ура. Кстати, я знаю один баг. Пишите в комментариях другие баги. Окей? Главное, чтобы я дотянулся. Иначе будет плохо. Так, погоди-ка. Что такое? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Да, ты не заметил, видишь? И ушел. Наругал меня и ушел. Хотя, по сути, он должен был меня ударить электро. Вместе с электро. В общем, что дальше? Надо открыть, забрать ножовку, хотя это не обязательно. Закрыть, потому что тогда не будет удобно, если не закроем. Заклеиваем, нажимаем, чтобы включить. Зачем я это все диктую, не знаю. Пароль 1987. Кстати, эту игру я знал у Топси. Подписывайтесь на него тоже. Хотя вы, скорее всего, на него уже подписались. 1987. Кстати, кто заметил тут пасхалку? На это FNAF. Открыть. Ей, дверь открыта. Давайте сразу же возьмем палку. А, точно, нельзя. Забыл то, что нельзя. Так, сначала сделаем все, а потом уже в конце там сделаем по максимуму так, как надо. Ну, то есть, чтобы не шуметь сразу. Так, там можно пошуметь, по сути. Ну, поняли, да? Нет? Ну, ладно. Откручивайся. Откручивайся. Так, и аккуратненько отодвигаем. А тут... Я же сказал аккуратненько, блин. Пожалуйста, скажите, что она тут. Пожалуйста, пожалуйста, потому что тогда будет неудобно. Открывайся, наконец-то. Тут. Давай тут. Нет, оно внутри.
Ладно, я даже не буду брать там отвертку, я сразу же побегу. Выключать это все. Так, давай войти, дверь закрыть, давай скорее выключить. Я сказал выключить. Открыть, открыть. Открыть, я сказал. Зайти и закрыть. Фух, пожалуйста, только не говорите, что я что-то забыл. Потому что меня ударит электричеством. Вот там есть дерганчик. Дерганчик, чё? Погоди-ка. Видите, он, во-первых, едет, во-вторых, все время машет рукой. Баг классный. Кто трогал календарь? Блин, пожалуйста, не бей меня. Не до смерти. Блин, до смерти? Фух, не до смерти. Да, он ушел. И забрал у меня календарь. Надеюсь, что запись-то. Я использовала вот эту штучку. Ага, понятно. Так, подожди-ка, пароль уже введен. Так, дверь открыть. Пока что. Ждите. Вот они, плоскогубцы. Плоскогубцы. Наконец-таки. Открываем. Открываем. Блин, вот не очень удобно. Вот то оно как бы... оно то один раз нажимаешь, а оно не среагирует. Не реагирует. Вот вообще ничего не происходит. А если два раза нажимаешь, то оно два раза используется. Например, если я сюда начинаю два раза нажимать, то оно закрывается, открывается. А когда если один, то ничего не происходит. Вот в чем неудобство. Откручивайся. Неудобная игра. Гвозда дёрг. Дёрг гвозда. Дёрг гвозда. Чего? Заберись. Молодец. Давай заберись. Я только взял в руки его. Я даже не ставил. Как? Это магия? Кто понял, что я имею в виду? Тот молодец. И сейчас важный момент. Надо как-нибудь нашуметь. Твою же мать. Что это там шумит? И срочно закрывать дверь. Давай, открывайся, открывайся, открывайся. Все, по сути, она должна вообще сама закрываться, но я закрою его сам. Пожалуйста, не думай, что забыл. Потому что меня же опять закроют, а в этот раз нету никакой отмычки. Фух, он там просто ставит. Так. Погоди-ка. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Ну, вроде все на месте. Фух, слава богу. О, разбаговался, кажется. Так, закрыл дверь. Это хорошо. Ах, да, точно, надо открыть дверь. Лагает. Фигово как-то. Так, дверь открыть. Дверь открыта, класс. И палка где-то тут. Должна быть где-то тут. Стоп. Вы хотите сказать то, что его вообще нету, этой палки? Балки. Палка-балка. Кладанка. Не, серьезно, где балка? Она нужна. Так, подождите. Знаете, что я понял? Два варианта. Либо это какой-то баг. Либо бывает иногда то, что вообще нету палки, которая закрывает. Ну ладно, это фигово.
Включаем. Войти, лифт, включить. Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. А нечем, братан, нечем. Тут ставлю паузу. И вроде бы лифт. Да, он сейчас двигается, хотя ничего не идет. Это типа даже лайфхак. Не просто баг, а целый лайфхак. Ждем, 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 Давай, ждем. быстрее. Как ты говоришь? Сейчас пауза, блин. Все, продолжите скорее заходить. Все, ставим и поворачиваем. Есть, ура, классно. Теперь надо скорее ломать тут стену. Четвертую. О, сломал. Только я сломал 37-ю по 5 степени дверь. Тут и стену. Чё, ага? Стоп. Он сейчас спустился вниз, да? Это так? Или нет? Или я псих? Или еще что-то? Мы прошли за 10 минут и 33 секунды. Самое долгое прохождение. Ну ладно. Ладно. Давайте еще раз. Не понимаю, как работает. Оно... Так, подожди-ка, быстро паузу. Блин, не успел. Просто есть такой способ, то что если Выбираться отсюда. очень быстро нажать на паузу, тогда дверь останется открытой. Тому пацану, психу, будет просто плевать. Знаете что? Я решил попасться ему. Кстати, интересно, возможно пройти... Черт! Какого черта? Возможно пройти игру? Это не прятчась. Чтобы он как бы спалил, чтобы он меня спалил, типа, и я бегал, и тем временем проходил игру. В общем, я хочу от него побегать чуть-чуть. Эй, ты, братан, ты что там сидишь? А ну, открывай дверь. Кто боится психов, встречайте психа. Ага! У него была другая маска. Не такая. Ну, в общем. Больше нечего делать, потому что остальные недоступны. Обновление нужно. Понятно? Вася. Или Андрей. Кто из подписчиков есть? Как вас зовут? Потому что я не могу прочитать сам. Я не умею. Да. В общем, надеюсь, вам понравилось. Вы не наложили. Все? Я не знаю. В общем, просто. Всем удачи и всем пока.